В 1975 году на экраны вышла трагикомедия «Афоня» про нагловатого слесаря-сантехника Борщева. Герой настолько понравился зрителям, что проект выдвинулся в лидеры проката. Постановку Данелии ходили смотреть ради колоритных исполнителей, которые показали персонажей убедительно. Многих звезд проекта уже, к сожалению, нет в живых. Умершие актеры фильма «Афоня» смотрите в этом видео, не переключайтесь. Я не могу. Че ты? Аллергия. В роли Афанасия Борщева снимался Леонид Куравлев. Непутевый сантехник в исполнении артиста тут же стал любимцем зрителей. Первый успех Куравлеву пришел после фильма «Живет такой парень». Этот проект позднее знаменитость считала самым любимым. Далее были работы в кинокартинах «Вий», «Иван Васильевич меняет профессию» и телефильме «Место встречи изменить нельзя». Всего в творческой биографии актера фильма «Афоня» оказалось более 200 работ. В личной жизни Леонида Куравлева любовь сыграла роковую роль. Свою жену Нину актер встретил в подростковом возрасте. Дружба между молодыми людьми переросла в сильное чувство. Влюбленные поженились и прожили вместе более 50 лет. После смерти супруги в 2012 году артист вел уединенный образ жизни. Последние годы он редко выходил из квартиры и не общался с прессой. За год до смерти Леонид Вячеславович переехал в частный пансионат для пожилых людей. Оттуда Куравлева перевели в больницу с подозрением на воспаление легких. В клинике актеру поставили диагноз деменция. Из больницы знаменитость выписали в хоспис, где он скончался от остановки сердца 1 февраля 2022 года. Леонида Вячеславовича похоронили на Троекуровском кладбище рядом с женой Ниной Васильевной. Можно я у тебя поживу? Чего? Временно. Из дома выгнала. Продолжает список умерших актеров фильма «Афоня» Евгений Леонов, который снимался в роли зануды штукатура. Артист блестяще справлялся с драматическими образами в театре, а в кино зрители полюбили исполнителя за комедийный талант. К слову, Леонова часто в кадре не гримировали, оставляя натуральную фактуру. В творческой копилке актера оказались более 100 работ. Самыми любимыми стали «Кин-дза-дза», «О бедном гусаре замолвите слово», «Полосатый рейс» и другие. Леонов буквально сгорал на работе, отдаваясь творческому процессу. В 1988 во время гастролей артист пережил обширный инфаркт, затем еще один. Около месяца Леонов провел в коме. После болезни Евгений Павлович вышел на сцену через полгода. «Я считаю, человек изнашивается не от творчества, от судьбы, от того, что постоянно борется за место под солнцем, за право на роль», комментировал раннее возвращение к привычной жизни артист. Между тем приоритеты у знаменитости изменились. Он стал бояться умереть и оставить семью без поддержки. Это заставляло Леонова хвататься за любую работу. 29 января 1994 незадолго до спектакля Евгений Павлович умер. Причиной смерти назвали оторвавшийся тромб. Актера спасти не удалось. Леонов ушел из жизни на 68-м году жизни. Вдова умершего артиста Ванда Стойлова, в браке с которой Леонов прожил 37 лет, тяжело переживала потерю мужа. Женщина продолжала работать в литературной части театра. 13 мая 2021 года жены Евгения Леонова не стало. Последние годы она посвятила сыну Андрею Леонову и внукам. Савелий Крамаров исполнил в проекте друга детства Афонии Егозу. Небольшая роль нашла отклик у зрителей. Крамаров любил шутить, что в кино ему достаются образы алкоголиков, хулиганов и придурков, поэтому его везде принимают за своего. Однако творческая судьба исполнителя оказалась нелегкой. В фильмографии артиста 79 работ, но зрители видели в персонажах Крамарова виртуозно изображенного недотепу. Мастера эпизода со временем перестали снимать. С одной стороны, киночиновники разглядели в героях Крамарова пародию на советского человека, а с другой артист был набожен, посещал синагогу. Дядя знаменитости переехал на ПМЖ в Израиль, что сделало Савелия актером с сомнительной репутацией. Последние годы в СССР исполнитель остался без работы. 31 октября 1981 года Крамаров эмигрировал в США. За океаном карьера не складывалась, были проблемы с языком. Советскому комику предлагали малозаметные роли русских. На родине изменника клеймили позором. Отчаявшись,
Крамаров пошел на исправление косоглазия, пытаясь избавиться от комического амплуа. Успех все же пришел к Крамарову, но счастье длилось недолго. В январе 1995 года Савелию Викторовичу поставили диагноз – рак сигмовидной кишки. Спустя полгода, 6 июня 1995, Крамарова не стало. Третья жена звезды, Наталья Сирадзе, в браке с которой актер фильма «Афоня» прожил последние полгода, осталась в США. Единственная дочь Крамарова, рожденная во втором браке с Фаиной Зборовской, отца не помнит. Ребенку дали имя в честь матери Савелия Викторовича Бенедикта. Последний раз девочка общалась со слепшим артистом в 7 лет. Интервью наследница не дает. По слухам, Бенедикт работала в модельном бизнесе, а затем освоила профессию бухгалтера. Выразительным оказался эпизод с участием Алексея Ванина. Персонаж появился после того, как Афоня установил мойку в квартире ухоженной женщины в надежде на взаимность. Однако красавица была замужем, а ее избранник Иван Орлов, которого и сыграл Ванин, нагло предложил деньги. В мир искусства Ванин попал после успеха в спорте. Артист был увлечен классической борьбой и даже входил в состав сборной СССР. Дебютной для звезды стала роль в проекте «Чемпион мира». Затем появились работы в фильмах «Калина красная» и «Они сражались за родину». Творческую карьеру Алексей Захарович не считал главной жизни, а потому окончил физкультурный институт. В 60-х знаменитость арестовали за контрабанду, через 1,5 года освободили. Иванин стал работать тренером, а параллельно участвовал в съемках ярких эпизодов. Актер фильма «Афоня» был женат 6 раз. Последний брак заключен в 1996. Алексей Захарович умер на 89-м году жизни, пролежав на своем балконе 7 часов без медицинской помощи на 30-градусной жаре. Засекла, ну. В небольшой, но знаменитой роли снимался Борислав Брандуков. Федул в исполнении звезды получился таким органичным, что актера даже не пускали на съемки в ресторан. В творческой биографии артиста 157 киноработ, но образ Федула стал визитной карточкой и принес знаменитости всесоюзную славу. Между тем, съемки у Данелия сыграли с исполнителем злую шутку. Брандуков стал заложником образа, а затем в каждом проекте доказывал, что он не поверхностный актер, а вот о том, что чаще предлагают только небольшие роли, Борислав Николаевич не расстраивался, поскольку был готов из любого эпизода сделать конфетку. Так и получилось. Знаменитыми в карьере исполнителя оказались такие герои, как Колбасьев из фильма «Мы из джаза», инспектор Листрейд в проекте «Приключения Шерлока Холмса и доктора Ватса» и Павел Дёшкин в комедии «Вас ожидает гражданка Никанорова». На долю артиста выпало немало испытаний. Борислав Николаевич пережил 3 инсульта. Болезнь протекала тяжело, с потерей речи. А после того, как Брандуков восстановился, в кинематографе начался кризис, семья бедствовала. В 1997 произошел 4-й инсульт, который поставил крест на творческой карьере. Усилиями жены Екатерины актер прожил еще 7 лет и умер 10 марта 2004 года. Вдова короля эпизода жила памятью о любимом. В 2008 году Екатерина Петровна выпустила книгу стихотворений артиста. Сыновья знаменитости по творческому пути не пошли. Еще один колоритный типаж – собутыльник Федула, в роли которого снимался Игорь Боголюбов. Появление Боголюбова в эпизодах всегда сопровождалось улыбкой зрителей. Игорь Павлович обладал комедийным даром и украшал любой фильм. Среди знаменитых работ стоит отметить фильм «Я шагаю по Москве», «Начальник Чукотки» и «Серебряные струны». Артист был дважды женат. Второй избранницей оказалась актриса Евгения Диц. Игорь Павлович ушел из жизни 4 мая 1989 года в 58 лет. В обстоятельствах смерти указано кровоизлияние в мозг. Игота, перейди до Федота, а с Федота до Якова, а с Якова до всякого. Какой же ты подлец, Борщев. Подругу непутевого Борщева сыграла Нина Русланова. Актриса дебютировала в фильме «Короткие встречи». Партнером по кадру оказался Владимир Высоцкий. Позднее первая работа в кино принесла Нине Ивановне престижную премию Ника. Еще одним громким успехом стала роль Марии Вороновой в многосерийном проекте «Тени исчезают в полдень». В карьере знаменитости оказалось около 200 работ, и в каждой героине зритель видел женщину с изюминкой. Режиссеры называли артистку гением, поскольку в эпизодах Русланова часто импровизировала, добавляя комедийный шлейф. В первом браке с Геннадием Рудаковым артистка родила дочь Олесю. Семья распалась из-за резкого характера знаменитости. Затем в жизни Нины Ивановны появился оператор Равкат Габитов, в отношениях с которым звезда находилась с середины 90-х. Влюбленные жили на 2 города – Москву и Санкт-Петербург. Позднее чувства остыли. Последние годы артистка не снималась. С 2009 года Нина Ивановна страдала
страдала от последствий перенесенного инсульта. Были проблемы с речью. В 2014 случился повторный инсульт. Болезнь не отступала. 21 ноября 2021 года актриса фильма «Афоня» умерла. Смерти предшествовал обширный инфаркт и вирусная пневмония. Дочь Руслановой артисткой не стала, хотя оказалась в киноиндустрии. Олеся Рудакова получила юридическое образование, а позднее наследница окончила продюсерский факультет. Внук Нины Руслановой Константин в детстве увлекался плаванием и иностранными языками. Звездная бабушка мечтала, что ребенок продолжит творческую династию и станет актером.